Просто, ребята. ребята, ну, я все понимаю, футбол футболом, ну, блин, это же не серьезно. 7 мячей за две игры сухие, сухие. Вот с Карпатами, ну, мое мнение просто, блядь, вы можете не воспринимать и меня не слушать, но с Карпатами вообще не играли. Сегодня старались, ну, не шла игра. Если ну, Карпат хотя бы, блядь, выиграл, ну, как, хотя бы в ничью, там, если сыграли, еще бы не было претензий. Ну, ребят, вторая игра подряд, мы, блядь, 7 мячей, ну, это пиздец. Надо хотя бы в верхнюю шестерку нам попасть. Я не вижу тогда смысла играть нам в футбол. Ну, мы ездим, вы играете в футбол, там, это работа ваша и так далее. Ну, блин, пацаны, ну, это не... Нам надо в верхнюю шестерку хотя бы в квалификацию как-то попадать. Ну, это пиздец. Если мы так будем играть, нахуй, ну, надо. Постарайтесь, ребят. Мы вместе, мы вас верим.